Да, потому что в... атологичным станом до российского полигона. А, ну, когда пол... происходит ситуация, когда одна а, организация... Последние полторы-две недели я приехал, вижу, что начали туда завозить грунт засыпать. А до этого... Полторы-две а... недели? Ну, вот я так. тут был. Ну давайте недели. телевидение обработки. Я, я неоднократно сюда выезжал, ну, когда он по засыпал. Послушайте. Я да. две недели назад был, увидел, что его начали засыпать. Да. А в вы это... думаете, за две недели засыпят? Знаете сколько кубов? До да 40 тысяч кубов туда. Ну как его задвигать? Вопрос две недели. не в этом. Вопрос в том, что есть реальная проблема с тем, да. что а, воняет воздух. Воняет. Я не живу на Новых дирачах но я реально. приезжаю к знакомым. Там реально, реально выедает глаза. То есть это реально э, -то концентрация, -то, Конечно, оттуда, так, концентрация в воздухе чего-то. Концентрация в воздухе каких-то веществ такая, что э, ощущается реальное резие э, глаза. Мы летом вода, мы вызывали. Вода и спорт. И сигналы там зарегистрированы. Существует реальная проблема экологическая для э, жителей. И вы не выходите и не слышите их, и не пытаетесь решить эту проблему. Варианты могут быть разные. Первый самый простой вариант ⁇ это, например, вы можете не по технологии, которая указана в законодательстве, там 2 метра мусора, 25 сантиметров зи, грунта, а можете метр мусора и пол метра грунта засыпать. А как вы экономически это сделать? Это и, и, и практически. Подождите, нас вы как ставите наши наше здоровье ниже ваших экономических есть интересов? Вы есть, листов? но есть, наверное, нормативы, которые утверждены. Послушайте, но есть, есть конкретно компания. здоровье Российская людей Российская в так нашей юридично. стране. Вопросы экологии и здоровья людей они выше всего. Они не подлежат государственной тайне. И ваши охранники, когда кидаются на меня и блокируют возле свалки, объекта режима. Вы же знаете, что туда бывает, да. завозят. Но Все я же не захожу можно. на обед. О, видите, туда завозят. Не, что могут. Заводить, а? а Мы обязаны а, до Я вам комментирую. Ежемесячно, ежеквартально, делают у нас забор Летний период. С воздуха, грунта и грунтов. И вы можете предоставить копии этих досвидетелей? Конечно, можно. Соответствующий инстанс, если бы да. предоставили. Вы так быстро задали вопрос. Вы обращались к вам в рай администрации. Так вопрос поставлен. Я да. думаю, что вы на так вопрос поставили. В рай администрации. Мы ну, быстрее это В рай администрации вы обращались, да? Мы к нам с администрации пришли, мы им и дали... Да. Или... А, Я что, вот, под... хотел сказать? Константин, мы да, да. Вот по этому вопросу... Я, например, предлагаю, обращаюсь к вам, к директору, потому что мы имели возможность ежемесячно э, на территорию вашей свалки, вы нам гарантировали, э, взять независимый от э, как бы лаборатории, которые будут э, ну, брать эти пробы, они эти лаборатории, лаборатории будут аккредитированы. Нет, это ну, не, ну, просто. Чтобы у них ну, конечно, аккредитированная ну, лаборатория, пожалуйста. Ну, ну, чтобы, чтобы мы имели возможность не получать не независимые Пожалуйста. Вы Пожалуй, нам это гарантируете. это районная, да? то есть, э -э да, ну, это наш да, район, или кто-то другой, другой, кого мы определим. Ну, это определяйте, мы э будем поэтому... в порядке определять. Давайте мы так. Да. Чтобы это было не голодно. Почему машины города Харькова? Все нормально, Надя? А, сейчас они Отвечаю я, отвечаю. Здесь дорогу уробили, туда вот, вот, начали ездить. Мы вам передадим копию, если вам интересно. Я с ребенком гуляю, такие синие мусоровозы там есть. А вот, смотри, я по даже в талон, на... я вам довожу до вашего цвета. Даже в талонах любого остановлю, написано. Проезд через врачи запрещен. Подожди. Отвечаю, вот я вам отвечаю. Подожди. А почему правила дорожного движения в городе Вот Вопрос. Через врачи запрещен проезд. Да, давайте, любой. Да вы туда, что, работ... издеваетесь Вот, остановите. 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 остановите, какие у него должны быть. Вот, сзади, вот. Подойдите, водитель. Вот. Костя, я тебе показываю. Не, не, я же просто знаю, что ты у него, не что у него не что в талоне не написано. Не это что? Вы же понимаете, я же не за а все слушай. здесь отвечаю. Нет, а что а от Бог, меня что делается, я делаю, но я не перевозчик. Приказ. Я не перевозчик. они сейчас все поразворачивались при нас. Коммунальное это? предприятие, комплекс по вывозу бытовых Я к нему года. никакого отношения не имею. Послушайте, не имеете, не имеете. А я вам читаю всем остальным. Приказ 4 июня 2015 года, номер 238. Приказ год начальника Чернобаю, Емьяненко, Катюлина, организовать изменения маршрута. Не, ну не, не наше все равно, выслушайте хотя бы. Проезд на полигон через Черкасский лазунг. Это, это то что мы отвечаем я же не за не отвечаю. <плес> я выставил, я выставил, стоять, а отвечаю. Да. Да я. давай я буду снимать сходи с лектора давай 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 центр радиоэлектроники. Но это заключен у них договор, они Сколько, едут. Да. Талон. А, есть? написано, вы сказали, Покажите что? талон. А, талон. Покажите, что? Талон. Покажите. талон. я вам покажу, я ж просто тут. Это то, что от нас. Же. Вы говорите, я, ж, а я причем? Я что могу давать указания выше вы Да я приехал, мое предприятие, я и приехал. Ну, тогда ну, давайте, Честнее и фалаш, я то, приехал. То, я за свое и вот, отвечаю. Нет, нас интересует человек, читаю. который отвечает а, за вид. ну, весь. Я, это, что написано, стоп, стоп. Через что а вы едете? откуда вы едете. Вот, вот, а вот Через Ну чего? Вот, ответь. Мы гоняем. Что касается нас, а мы. Гоняем. Вот раз. Я... Ну вот, вот и каждый так. Вот первый. Честное слово. Ну что, вам да, не вдалбли вот там на поливоле. Я каждый да. буду, Каждый сидит на да. инспекторе и предупреждает. Ну, что что вы человека присутствуют? Да, Когда да, вот да. есть приказ а, некого... Глушать. Ну, он какое а... отношение это с предприятием в общем, не касается. Вы, вы, вы... О том, что вести через глушать. Через... Это... Чтобы мы не нарушали никаких мировых. Вот сейчас мировой банк, все вот эти процедуры я вам буду сейчас под камеру давать, это мы еще не отобрали. Я вам говорю, 5 их сейчас отобрали, из 5 одного еще будет. Это делает сейчас оценку а... мировой банк, а потом есть там параметры, по которым ну, мы. Отбираем. Смотрите, вы... мое способы. такое пожелание. Было бы правильно, что мы встретились, где есть документы, вы увидели все. Слово деребанит мирового банка деньги, я думаю, что это ну, неправильная трактовка вообще самому вопроса. Они не позволят, чтобы хоть один Почему доллар вырежешь? шел в сторону. Не мы контролируем, Строят э, европейские предприятия, нам под сдают, мы начинаем эксплуатировать, добывать газ. Электричество, да. переработка вторичных запах материалов, никакого вот запаха не нет. Вы знаете, запах чем? А потому что он полностью заполнен метаном. Вот, газ, вот, газом. Газ, вот когда газом. добывать. Она все как харьковчане берут свой мусор и привозят к нам в герогазию. Мы от этого страдаем. Поэтому давайте Это что мы когда свалка создана? А вы же в 68 м году. Вы при чем здесь, когда она создана? Мы сейчас живем. И мне воняет, понимаете, я живу, я не могу окно открыть. Смотрите, в 68 году, когда размещали этот еще э, не предприятие, понимаете? и можете и меня слушать, понимаете? Поэтому это предприятие эксплуатировалось с того периода. Но мы, городской совет Харьковский, шли навстречу всем, мы понимаем все. Мы взяли кредит 44 миллиона евро. Это население Харькова будет платить за именно эти деньги, ну, чтобы построить это. здесь современное предприятие. Понимаете? А для, у него есть предприятие. А? Смотрите, послушайте, послушайте. Там... А, смотрите, у меня на руках два ответа Один от областной СЭС, второй от Дергачевской районной СЭС, который был СЭС. Нам говорят, на наш запад дайте нам результаты до экологической обстановки на полигоне. И вокруг. Они нам отвечают. Областная. Мы не проводим контроль. А мы обращаемся к герой Мы не проводим. Я уже увидела. Вот, проверил. Вот, я, я, я чтобы вы да? Да, ответы, вот. Ну, мне не дадутся. соврать. Вот, перепроверили. Все корректно. Где ответ? А, вот да, да. Шо, а а, что, что, проводим, да ну о чем мы говорим? Последний это мониторинг нет. неделю назад. Раз парк, послушал. Вот ответ у меня на руках. Да. Да. Ну, я но. знаю? Я, не знаю нас, кто -то, кто -то... Помимо этого мы реально слышим запах. У нас реально режут глаза. То есть да, это не постоянный процесс, но это с периодичностью в неделю возникает дуновение ветра в нашу сторону и состав такой по получается, что режет глаза. Вода испорчена Капиталь. Что мы хотим? Кроме этого, мы знаем уже, что будет строиться завод. Но громада дирачей абсолютно никак не залучена до принятия решения по всем этим вопросам. Мы не знаем, какой завод хотят построить. Мы не принимали участие в громадских слуханиях. Громадские слухания проводились где-то в Харькове. Каким-то образом приглашали дергачевцев, они к дергачевцам приехали Объявление и провели здесь. Было Послушайте, а как того? еще раз вас зовут? Я Константин Константинович. А вы говорите праве. Я, прав... я считаю, что район. было бы правильно, все что мы собрались, взяли в наш я... проект с участием специалистов, все чтобы, все прав... Прав... чтобы они вам рассказали что? ситуацию что? в отношении областного сельского района. Они пишут неправду, я говорю сразу. Ира, четыре скважины стоит мониторинга. По срокам мы платим за пробу, за анализ, за ситуацию подземных да. Как это они не проводят? Как? Я у раз. нас есть документы, у нас есть договора, мы вам покажем, расскажем. А лучше, чтобы мы людям донесли, что да, наш проект, который есть. На какой стадии? Ну, Надо, давайте вы тоже участвуете в этом проекте. Ну, У о, нас перед еще перед много перед... идет э, этапы. Да, я этапы понимаю. это проведение тендера, выбора мы предприятия. конечно как вы же сказали? Мы, мы, не мы не дадим. Это я вам говорю. Мы, я хотим, мы хотим знать, что будет строиться, что конкретно, какие технологии, да. кто будет строить. Э, да, и... Да, вот и, эту, и, вот, и Вот это вот, да, кстати, же. вопрос. Почему едут через Почему Наши машины, они запрещены поездкой? Сюда. Если кто-то едет, мы их казним. кому, ком... Ком... комплекс по вывозу бытовых отходов? Коммунальное я предприятие? Я контролирую. 4, я июня 4 июня 2015 года. Организовать. Изменение маршрута, движение автомобилей на Дерачевский полигон муниципальной компании через город Дергач. Срок до 5.05. Это водитель. Пускай, Константин, вот подожди, вот вопрос по громадским слухам. Как это будет? надо? Вылазить сразу до раненого в кабинет? Ну вас, во-первых, туда никто сразу так не пригласит. Его, его все равно надо как бы проработать. Этот приказ будет отменен сегодня. Вы меня поняли? Я понял. Я вам покажу новый приказ, что отменить номер какой-то и так далее. Я противник, чтобы мусоровозы ехали здесь. Вот у нас дорога, мы его делали эту дорогу. А если Черкасская Лазовая вот. тоже там стоит. Течет, вы с машины понимаете? течет. понимаете, вот смотрите, Нет, ну я теперь лучше. расскажу вам еще одну историю. Когда я пришел сюда в 2007 году, и у меня немножко ЧП, я позвоню тебе. Это хорошо? мы ЧП, это да. у нас ЧП. Пока я вас наберу, да. Смотри, я когда пришел, администрация, вы договорились

Районная администрация, мы передаем 500 тысяч гривен субвенции за возмещение тех вопросов, которые есть. Возили воду, даем питьевую воду вот определенным там населенным пунктам. Мы подъемные по люди. Нет. Что есть, какие Теперь проблемы? Конечно. Пожалуйста. Какое количество а? воды, которое а? приводит? Конечно, а? есть. Я вот три улицы: плохая вода, плохая вода. Первочально возили хорошую, а потом. Хорошо, Я не знаю, кто там упустил или вот сейчас я вам лист покажу за серпень месяц. Будь ласка. Давай. Дайте. Можете в голос, если а можно. А это видно дополнительно. Потому что новый телечеловек. В смысле? Ну, ну правильно. новые Дергачи, три улицы. Лермонтово, Пушкина, Маяковская, ну, там, где я живу. Вода, вода не возят, насколько я знаю. Так вас не устраивает эта вода? Э, а, значит, а там э, жаловались, э, ну, слава богу, у меня есть машина, я могу поехать на Материна, источник Ставецлав, набрать. Слава, да. А старые люди? А значит, давайте исправим вот это письмо Китай. Она написала... это же вы самой, нет? Нет, это там бабушка, у нее просто приступ не исправим, ночью был, она не пришла. Не это не приказ будет отменен сегодня. В четверг возили воду заправим? или да. императорскую какую-то. Теперь... Куда Больше Давайте место встречи. Давайте. Ну, я. Смотрите, чтобы вы понимали. Мы <с будем, мы будем теперь контролировать, ходить, контролировать на каждом Потому что мы 25 Нет, лет а, наблюдали, как а приезжают на сюда политики, рассказывают о сказку про то, как все будет хорошо, и как нам всем исправят сложившуюся Я, с... я, я понимаю, себя. я вам я просто... Не я не довожу не до не вашего не сведения, а вы доведете до остальных. Так вот, мы сегодня проводим по порядку. Случаи есть. Вот эти машины ездят вообще вот сюда, Они даже не останавливаются. Вот так они и делают. Мы обсуждали, мы должны иметь по нашему первому требованию доступ к свалке для отбора независимой. независимой мы определим независимую лабораторию, которая отберет пробы воды, пробы воздуха и все остальное. Чтобы мы не голословно разговаривали, воняет, не воняет, а чтобы мы имели доказательную базу в вашей стороне, в нашу сторону, которая будет говорить. Есть превышение запрещенных газов и в воде, как вы отходили. Нас это не устраивает. Нет, Они могут обожаю. быть... Это закрытого дежурства. Ну и Мы возьмем лабораторию, Он которая аккредитированная. Сертифицированная государственная Конечно. лаборатория. Аккредитированная. Мы будем платить. Это мы... А, За это мы будем платить. Это нужно и вам, чтобы мы сравнили, как работает наша государственная служба санстанции и независимая лаборатория. Ну это очень в чем ну ничего ну, страшного, ну, я думаю, вы так жизнь. Не, думаете, что не это ну не жизнь быть. людей а, же ну, дорога Смотрите, ситуация еще следующая. Вот есть, например, э, э, ну, проблема существует реально. Мы ее не выдумали. Мы бы не тратили свое время, если бы не было причин для беспокойства. А, то есть вы можете сомневаться в этом, но мы вам говорим, что реально ощущается дискомфорт жизни. То есть режет глаза. Невозможно открыть форточки Это реально. Э, очень. Это отвратительно просто. Есть методы, которые уже сейчас могут улучшить ситуацию. Одним из таких методов является пересмотр технологии складирования от той, которая указана в законодательстве, когда вы 2 метра мусора пересыпаете 25 сантиметрами грунта. Можно сократить слой мусора и увеличить слой грунта. Тогда, естественно, это подорожание для вас, но тем не менее... Ну, синип и документ. Это, это все проверять. пишется. Это, а все пишется <свят> это все пишется. Вы можете э, такую документацию сами подавать. Э, есть у нас э, возможность все это менять. Это не какие-то э, аксиомы, которые не меняются. То есть, если есть проблема людей, то ее надо решать, а не э, говорить, что есть мы не. Давайте можем. встречаться, говорить. Давай. В котором э, опишем, что вы э, сегодня же решите вопрос по указу номер да. вот этому, что вы не возражаете против допущения э, независимых экспертов э, для отбора проб на да. сметтезвалища, что вы э, э, готовы долучить громаду и владу и представники громады до всех вопросов, связанных с местезвалыщем, за... и что вы открыты для диалога Дальше. и готовы продолжать этот...